Ничего никогда не... А вот такой, Лен. Тебе нравится, да? Орехи. Что-то вкусное прямо. Орехи, орехи. Полина любит всякие орехи. Все, короче, пошли. Началось. Все уже началось, да, у тебя? Какие-нибудь будешь себе покупать тут? О, что-то увидела. Свой этот укропный. Укропный, да? Бери себе 2. Ну, и 2 это вообще. Чего? Вот я молоко купил вот такое обезжиренное по 6 рублей, а тут 7,21. Большая разница. 20% считай. Колбасы будешь покупать? Колбасы, сосиски, фарши. Фарши. Вот эта нарезка понравилась. Какая же? Которую покупала. Бекон?